ветки покрывает лед, и вьюги голос слышен, и снег лежит на крышах. Новый год идет. Песни новогодние метель поет, за окном снежинки водят хоровод, огни на елках светят, и радуются дети. Новый год идет. Новый год к нам идет, и все мы верим, что чудеса опять к нам и зайдут. Новый год настает, откройте двери, ведь он приходит лишь туда, где его ждут. Пусть обилие сомнений и невзгод уходящий год собою заберет, и пусть под снегом белым он скроет все проблемы. Новый год идет. Праздник отмечая, знаем наперед, что грядущий год нам счастье принесет. Исполнятся желания, свершатся ожидания. Новый год идет. Новый год к нам идет, и все мы верим, чудеса опять к нам зайдут. Новый год настает, откройте двери, ведь он приходит лишь туда, где его ждут. Верим в детстве мы календарю, я как на снежинку прикреплю. Thank you.
красиво, да? Да. Хотите, ребят? Я расскажу вам зимнюю сказку. Хотите? Да. Давайте мы с вами поедем в лес и узнаем сказку. Тихо, послушайте. Детки, кто-то идет, послушайте. Девчонкам и мальчишкам, к вам на праздник я пришла не одна, а со своими подружками-снежинками. А ну-ка, снежинки, выходите и свой танец покажите. Ладно, чего-то не знаю.
Колечки и сережки. А у нас тряслась беда. Посмотри, поймешь сама. Кстати, к деткам я бежал и свой носик потерял. Такая вот беда случилась. Лисонька, не поможешь ли ты нам носик отыскать? У нас к тебе вопрос, не видала ли ты нос? Ну, примери снеговик. Как это подходит? Подходит носик? Ничего. Не беда. Носом тыщется всегда. А я с вами поиграть хочу. Знаю я, что любят дети. Лыжи, санки, коньки. И, конечно, все на свете любят поиграть в снежки. Любят снежки играть. Ну что, поиграем? Thank you.
у нас такой вопрос. А у нас такой вопрос, не видал ли ты нос снеговичка? По лесу я хожу, но носика я не нахожу. На-ка, примерь. Вот я шишечки нашел. Давай, примерь носик. Подходит? Нет. Да, нет. Этот нос не для меня. Ну, ничем не помогу. Пойду дальше. Может, найду, где носик снеговичка. Поищи, Мишка. Буду искать. Ребята, надо позвать Деда Мороза. Может, он нам поможет? Давайте мне подарю. Дед Мороз! Вы покричите глухой. Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Ой, какой ты Ёлка светится, искрится. Будет дети веселиться. Всех зовёт новогодний хоровод. Bye.
Вы так красиво танцевали. Садитесь на места. Садитесь на стульчики. Я могу, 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 я могу
Дед Мороз хороший. Рассказывали. Хлопает. Громче, он глухой еще, мало того, что хороший. Не слышу я, Стас. Маленька шагает, елку заряжает. Да, так. А Олеся, расскажи. Ну давай, Олеся, громко. Дед идет, идет, идет. У него везет. Подарки. Молодец, Олеся. Альбина рассказывала? Альбина. Вика Харламова.
Поздравляю всех с Новым годом! Желаю счастья, здоровья! Будьте умными, красивыми и любите друг друга! С Новым годом!